Викликайте міліцію. Якщо у вас більше серйозної справи немає, викликайте міліцію. Наприклад, не прибирайте. Тільки що хтось з телефоном?

вы почему не объясните? Я выяснила, что вы против застройки. И все против застройки. Вы чего лбами там полезли друг на друга? Я... Они меня просто стали обвинять в том, что я договаривалась с застройщиками. Вы слышали? Я стала делиться. Я почему... Объясните. Ведь я, все я все объяснила. Я просто знаю ситуацию, когда приходят и срывают собрание для того, чтобы развернуть это в другое. Я не против. Я против все в том, что... Мы против, и вы против. Так почему у нас разъединились? <«Статургий> Копайте глубже. Копайте глубже. <«Статургий> а вы дурака, я рву. потому что... ...вот и представитель, у него Я знаю, не Это мне не разрешают снимать, раз, толкаются. Нет, вы не я не мисли, против, чтобы, его снимали. Нет, так он должен его я, я же его не снимаю. Мы они взяли за инициативную группу, и сейчас инициативные группы сливают нас. Вы понимаете, продают за бесценок застройщиков. застройщика. Я опыт имею. У меня уже не одна застройка. Гостиный двор таким образом продали. Вы понимаете? Да, поэтому я пришла и рассказываю это. Профи. Мы за одно и то же. Чтобы не построили, для этого необходимо а четко не понять. Я Вовченко Олег Анатольевич, желез дома 29, а улица Малышка. Я живу на этом массиве, и мне тоже не безразлична как бы, судьба этого леса. Вот и все. То есть я живу здесь, мои дети ходят там в школу, туда в школу, как бы тут, тут гуляют в Победы. Мне это не безразлично. Вопрос в чем? Все мы хотим одного и того же, чтобы не построили. Давайте определимся, как это сделать. Потому что то, что я вижу здесь, естественно, первый раз всего лишь на таком собрании, понимаю, что почему все не получается. Потому что каждый хочет то, что Действительно, чтобы не построить, но не знают, как это сделать. Если мы не знаем, как это сделать, вот молодой человек говорит правду. Я не знаю его точно. Как тебя зовут? Богдан. Вот, Богдан, вот, вот скажи, вот твое предложение было. Давайте определимся, что делать? Просто, просто, я просто Сохранить для... Подождите, подождите. Что это за собрание? Для... Я, для... Просто... я говорю что... его. Если что... мы собрались, то что для определенной цели? Так... Подождите, давайте и, и, не говорить, давайте один будет говорить. Просто...

Ну, чуть-чуть подержи, я сейчас достану предложу, если людям, может быть, это Ну, подожди, иногда. пока тебя, по-моему, не вспримут. Нет, так это человек. не не Ну, тут не вопрос, конечно, я просто поделюсь. Ну, а Камеру а, этот человек не против. Я снимаю, который говорит. Вы слышите? Я снимаю только человека, который Подойдите, говорит. И его в и Нет, Выставайте дело в том, что тут важно, что кто говорит. Если вы хотите защитить лес. А потом будут рассказывать, что я покупаю. Можно Действуя, здесь построила, построила, а ну и так Слуху увидите через вами, через те, через месяц. Из этой всей этой толпы, которая здесь собралась, эти люди будут сразу видны. Вот и все. А сейчас, я еще раз говорю, так давайте просто сделаем одну грамотную вещь. Я просто подсказываю. Может потом довериться мне. Не доверие, важно, пускай это будет вы, она, не важно, там, даже вы делаете. Вот, вы будете. Вот вы будете отвечать, вы подготовите все письма. Вот да, давайте определимся, что, будет, что ну, будем делать. Можно? Давайте. Мы подготовим то, что нам нужно вот, для нашего микрорайона. Давайте Мы скажем, что? Я ещё раз говорю, я очень себя А что вы с Галышко не привели людей Опять еще. раз, Это понятно. очень сильно себя бронирует. да. Я там недавно Да, недавно? А что вы представляете?

Для кого? Для какой-то сайта. Для Украинского. Сайт? Для сайта, для того, чтобы люди... Для какого люди? сайта? Сайта, да. который распространяется да. на наш массив. Расскажите, да. что я На наш массив. Да. Послушайте, да. если правильно. не будет камеры, да. вы увидите, да. что застроят Будь только ласка. так. Будь ласка, правильно. Вы И не показали, я вас виден. не... Пожарите женщину, почему вы ее обижаете? Будь ласка, снимайте. Почему вы ее обижаете? Спасибо большое. Будь ласка. Я тогда вам покажу, я ее буду публиковать. Только для нас, для всех. Я с вами, свидетель. я не знаю, я выброшу. Будь ласка, хочу, дякую. Будь ласка, вас... Уже люди погодились, тому що без цього неможливо. я можу говорити. Я не хочу, щоб ви мене здали застойщиком. Іна, я вас прошу, ви будь а ви мені колись клялись, що будете... буде. Камеру, і все буде добре. Ви... А все одно територіальна громада буде. Я би ви цього а не хотіла буде, і буде не власником не і буде не. контролювати так всі підприємства. Ви ж Ні, нема Чого? нема. Має бути юридична ну, проти була так, Будь ласка, я все бачу. Я все Що чую. бачу до побачення. До побачення не фотографуйте. Маю право. Викликайте міліцію. Викликайте міліс. Ви просто обманюєте. Докажіть. Оце є, я досам, знімаю. Обов'язково ви покажете. Принесіть і покажете людям. Принесіть принесите. покажете. Ні, так мені докази. Будь ласка, я даром не кажу. Ну, я вам кажу степені соромно. Не, я, ви вас розумію. Розумію. Ми, я вас розумію. Ви не розумієте. Я вас прекрасна. Ви тільки себе розумію. чуєте Ви чуєте ваше, ваше дістанеться? Чує... Не заважайте. Я прийшла на збори, а не до вас. Ви так. оце що збори, що ви зразу ви мені звернули втіпляєте? Я підприємець. Так що що я підприємець? Я що, злодійка? Чубі, а ви теж саме про мене казали? Я плачу налоги. Я вас дуже прошу. Венщина будь ласка, напиток. ну займі займайтеся. Є од... різні є одні і другі. А ви за свої слова ще будете відповідати? ваше діло? Не йде. І ще як, не йде, ви і бачите, ще люди як вас не ігнорірують. Що ви говорите? А ви дайте людям почитати. Ви читаєте ну, депутати, і тому ви... можна вставити, Я ніколи ви... не ставила мету, попасти ви... в депутати. Я, Я не хочу депутати. з вами говорити. Мені соромно, Я була на щоб мати такі. Такий резонанс про себе вам просто треба мовчати в тряпочку і не, не нічого не говорити. Який у мене резонанс? Я вам потім розкажу який у мене? А ти мені скажи, Я ж тобі кажу, я тепер на ти кажу. Так на тип, який ти які побачення. Так я зараз ще що по асфальту. Я що вкрала в тебе? Ви Тільки на це можете робити, тому що ти хамло, а ви і, і лізеш на чужі голова. Ви не знаєте, як ви отримували приватну власність? Вам показати механізм? Яку приватну власність? Все Яку приватну власність? приватну власність? А ми просто розбираємось. Яка приватна власність? Валентина Петровна, вже розібрали. А що не приватна власність? Все. В оренді? Це оренда, яка приватна ну, власність? Ну, це красно. Така яка приватна власність? Все. все, до побачення. Мене зносить так же саме, як і буде застройка, і в нас не буде тут. Ні, я не маю. Чого ви тільки правозахисних організацій лякаєтесь? Валентина Петровна,